Что ты плачешь? Все мои зимние запасы украла и съела лиса. Чем же тебе помочь? Есть идея. У меня есть друг, хомяк Яша. Он очень запаслив и с тобой поделится. Кто там? Это я, Василий. У ежика беда. Все припасы украла и съела лиса. Хорошо, я могу поделиться одной кладовой. Я очень запасливый. А давайте все вместе встречать Новый год. Здравствуйте, лесные зверушки! Поздравляю вас с Новым годом! Молодец, Василий! Ты сделал большое и доброе дело! И для вас, зверята, у меня есть подарки!